Так, я перевернул 100 камней в лесу, и вот что под ними нашел. Понятно. Сливки шоу ударился в закладки. Это нормально, ну-ка давайте. Это, слышишь, это он, короче, придумал, как конспирологировать свое закладничество. Он такой, не, вот, смотрите, я видео делаю, ничего, я популярный ютубер, я таким занимаюсь. Работает. Где перевернем и заглянем под 100 камней в поисках различных животных, и вы не поверите, сколько всего мы смогли найти. Ой, там была какая-то очень противная штука. Ага, скалопендра какая-то. Войдя в лес, я обнаружил первый огромный камень и, перевернув его, увидел... Я такой темой занимался только в детстве. Интересно, если вот сейчас маленькие дети ходят и поднимают камни, что они под ними находят? Потому что в моем детстве не было, ну вы поняли, да? А сейчас-то, наверное, есть, блядь. Ну, я думаю, нет. Я думаю, там, где гуляют дети, вряд ли. Но, в принципе, может быть такое. Но я тоже помню, да, было прикольно. Ты поднимаешь камень, там какие-то муравьихи, жучишки, какая-то хрень ползает. Да, было дело. Вот такую скалопендру. Она была очень... Бро, ее... Подожди. Они же ведь кусаются. Скалопендры кусаются. И ну ядовитые. Охуенно. Я бы ее никогда в руки не взял. Да, нет, ну где она, по-твоему? Какая она ядовитая? Это ж не тропический какой-то лес. Как никуда не убегала, а просто сидела на руке. Обычная жужа какая-то. Длинные антенны. Да, вот это жестко, да! На куске старой коры мне удалось найти маленького испуганного паучка и белую личинку какого-то жука. Отличное начало. Ну прикольно. Но дальше я увидел вот такого огромного... Ля, какой красавец, блядь. Ля, жучела. Навозник. Ля, какой красавчик. О, реально, у него же он такой, как скоробей, прям какой-то породистый, египетский. Он безвреден для человека и играет важную экологическую роль в переработке навоза. Ля, какой. Говно крутит. Навоз животных в почву, создавая подземные камеры, куда самка откладывает яйца. Они способны катить шары. То есть у них детки рождаются буквально в говне. Да, они сами в говне. И ничего, и радуются. Которых в десятки раз превышает их собственный. Некоторые виды могут тянуть вес в 1000 раз превышающий их массу. Это как если бы человек... Это, Тоха, прикинь, это если бы ты 1000 раз, это если бы ты поднял 200 тонн. Человек тащил поезд. Но присмотри... Какое нейросетное видео было интересное вставлено. Присмотревшись поближе, я увидел, что к жуку прицепилось множество маленьких существ. Это кажется, это микроскопические клещи, которых невооруженным глазом почти невозможно заметить. А он же их не может сам снять. Как оказалось, эти клещи вовсе не питаются жуком. Они питаются личинками мух, которые находятся в кучах навоза. То есть это друзья его? Ну да, кенты. Будучи такими маленькими, преодоление 1 метра расстояния для них заняло бы целый день. Это реально его друзья, получаются. Да, кентики. Поэтому они используют жука как средство... Хотя подожди, это не кентики, они, получается, эти приспособленцы, подсосники, они ему за это ничего не дают, они просто на нем сидят. Передвижение или такси до навозных шариков. Подожди, он умеет летать? Да. Вот это мне уже не очень нравится. Вот Чё? пока он ползает по земле, он нормально. Вот когда он летит мне в ебало, мне уже не надо. Так у тебя очки есть. Под камнем номер 25 я не нашел ничего, но рядом с ними увидел пенек с отслоившейся корой. Ура! В которой было полно муравьев, которые... Так ты хату разъебал, братан. Да, кстати. Носили свои яйца. Прикинь, ты, короче, сидишь, хату свою строил 40 лет, и тут приходит какой-то, блядь, великан и просто отрывает этот пол твоего дома, ты такой, ебаный в рот, что происходит, блядь? А это просто, чувак, видео, блядь, решил снять, я поднял 25 хуйни. Да, потому что ты часть их хаты разбашил, они под корой жили, братан, и они в панике эвакуируются, блядь. Они Какое-то слишком большое яйцо. Возможно, там сидит будущая матка, которая гораздо больше других муравьев. Нормально. Ну он им починил дом, нормально. Надо было еще скотчем примотать. Я к остаткам старого дерева. Я перевернул 100 камней в поисках своей закладки. Ты чё? Внизу я что-то обнаружил. Кажется, это достаточно большая гусеница, и посмотрите, какая она... Я вот, кстати, знаете, что заметил? То, что в детстве я постоянно наблюдал каких-то жучков, гусениц, а сейчас как будто бы их нет. Возможно, это дело все в том, что я в детстве просто обращал на это внимание, а сейчас... Не-не, Тоха, просто из дома выйдем, попробуй. Это довольно легко решается. Перестал. Но как будто бы живности вообще не стало. Ты дома сидишь, но вообще-то, я каждый день 2 раза с собакой гуляю. Просто, мне кажется, я перестал наблюдать. Слушай,
я пошутил, что ты так на меня сразу прогрессируешь. За всякими жучками и паучками и ковыряться во всяких этих вот камнях, там во всякой такой теме. Красивая. Торчащие волоски у гусениц — это не просто украшение. Ну, гусеница красивая, кстати, реально Они капец. позволяют Да не гусеницам очень. выглядеть более угрожающе и не Но она не выглядит угрожающе, она выглядит добре. Ну это для тебя, слышишь? Если бы гусеница была бы в 400 раз больше, чем ты, а не наоборот, то я бы посмотрел, какая бы она выглядела для тебя добренькая. и других хищников. Волоски имитируют Добре. шипы или напоминают жалящих насекомых. Что ты? Она ж добрый. Что ты Дереву было испугался? много кусков коры, Вот которые когда она спокойно сидит, она мне нрав. А когда она вот дергается, блядь, не надо. отваливались с приятным звуком и кучей пыли. Опять Пакет читер. порвался, походу. В внутренней Пату части сломал. одного из них я заметил какой-то сгусток грязи. Вооружившись пинцетом, мне удалось добраться до внутренней части сгустка и обнаружить там вот такие круглые яйца какого-то Схавай. жука или птиц. Прикольно, ты разорвал только что нахуй какую-то кладку. Вот, и ну, Ага. теперь они все не вылупятся. Нормально сделал. Рядом я И обнаружил отсек с выкинул. оболочкой личинки какого-то насекомого, которое уже давно десантировалось оттуда. А на Прикольно. нижней части дерева несколько кто? вот таких Это эти воздуханы ебаные. Или как они называются, блядь? Помните Вентиляторы. грибы, на которые ты наступаешь, и они пыхтят, блядь? Ну как, я не знаю, как они называются. Вот эти грибы, которые... Как они, блядь? Пердуны. Которые бахают, блядь, пыхают. Дымовик, блядь, воздухан. Ну, взять название воздухан. Подходит, блядь. инопланетных яиц Но это вроде не они, но похоже. с отверстиями, из которых Ну-ка, вылетают подожди, сейчас я хочу увидеть, блядь. Вот этих грибов я точно не видел. Они вот А? были в детстве, а сейчас их что-то нету, блядь. Ну-ка, Да грибы, покажи, какие. Воздуха Может, я не знаю. нет. Дымовик, блядь. Во, Ага. во, сука, смотри, блядь. Покажи. А я Во, не во, видел во, такой во. ни разу в жизни. Не, у меня другие в детстве были какие-то. Ты где рос? Наверное, вонючий какой-то, да? Ну да. Ну, Называется, покушай, попробуй. Гриб дымоуха. Сейчас. Испытаем. О! Да, но у меня другие какие-то были, это не то, блядь. Ну-ка напишите название, как они называют? Грибочко, грибы. Какие... Споровик. Гриб-споровик. А, наверное, В Сибири споровик, есть да. такой интересный Звучит. гриб, называется гриб-споровик. Вот это похоже на то, да. Ты в Сибири жил, Тох? Если на него наступить, если на них наступить, Он выделяет Выделяет споры. Во, вот такие, да. зеленая спора. Дождевик Ага. еще пишут, блядь. гастрономического интереса. Вот, например, вот этот вот гриб. По сути дела, тут два плодовых тела. Ну, да, по незнанию можно, конечно, принять его за дождевик. Посмотрим, что А ты уже принимал сегодня грибочек, братанчик, или еще нет? По-любому у него принимал. внутри. Это ложно-дождевик. Слеродерма аурантикум. Ты что-то надкусил, Кум! походу. Вот я вытащил один грибочек. Кам, Ага. короче. И сразу залез посмотреть, что там с ним в порядке или нет. Ага. Значит, что бросается в глаза, такой странный. Да-да-да. Я тоже слышу, Там что-то... какой-то коричневый порошок. Лазит Вероятно, там. это грибы выпускают свои споры. А, блядь, это реально был дымовой гриб, ебать. Ага. То есть я все правильно узнал. Камнем номер 46 мне удалось найти вот такую круглую штуку. Это Кто кто? это? Это какой-то оранжевый слизень с огромным отверстием сбоку, через которое Чего, он, блядь? вероятно, дышит. Хотя Ничего некоторые себе. исследования показывают, Может, он пробитый? что Может слизь быть. этих А где у него этот, блядь, Очко. этот кизяк его, как он, блядь? Ну вот это, Кизяк. блядь, которую он с собой таскает, вот это, как она, блядь, называется? Домик его, Раковина? блядь. Дом его где, блядь? Раковина, панцирь, да. Это не улитка. слизней содержат Это улитка-тупица. Что за улитка-тупица? Я не слышал такую породу. Это ты улитка тупица. Нет, это улитка, а ты грубое название, тупица. от бактерий и заражения. Хотя смыть с рук такой антисептик достаточно сложно. Но вы Мгм. не поверите, возле камня номер 57 я обнаружил травинку, на которой сидели две склеившиеся бабочки. Это Ой, они жахаются. Блин, не снимай. Мне стало их очень жалко. Возможно, они такими родились, как, например, люди Ага. Это нейросеть?
рождаются сиамскими близнецами, у меня в рюкзаке были ножницы, и теоретически я мог их разделить, используя слизь слизня как антисептик, но у меня не было нитки и иглы, чтобы зашить кожу. Поэтому я просто оставил их на кусочке мха в надежде, что природа позаботится о них. Но рядом с бабочкой правильно. под старой корой дерева я нашел вот таких улиток, О! похожих на аквариум. Прикольные. Что они тут делают? Ебать красивые, кстати. Вероятно, из-за того, что ручей пересох, эти водные улитки нашли Ля, какие укрытие в виде красивенькие. влажного места под старой корой дерева. Перевернув еще несколько камней, я обнаружил автомобильную покрышку посреди леса. Интересно, Это Вот, кто кстати, в лесная покрышке покрышка. вполне себе уже какой-то змей может сидеть, ее блядь. сюда принес, а главное, зачем? Под ней были какие-то тоннели, и я боялся, что из них сейчас кто-то на меня быстро поставил ее на место. Ага. Наблюдая за вот таким красивым жуком, Ля, я сука. заметил какое-то движение на коре дерева позади. Присмотревшись, я увидел, что это коричневая ящерица. Вот ящерицу никогда не поймаешь, блядь. Я их видел много раз, но и невозможно ее поймать, блядь. А у нас были пацаны, которые ловили, ну, маленьких зеленых. Она слишком... Ну, то есть буквально ты моргаешь, ее уже нет, блядь. Ящерица — это просто мамаша, блядь. В детстве Она лазила по коре в поисках еды, но сразу... Я ловил, но может я просто их не так часто встречал, этих ящериц, но вот всегда, когда я их видел, это был пиздец. Вот у меня, короче, есть дружаня, я не знаю, мне кажется, у всех есть такой чувак там во дворе или в компании или еще что-то. Он, блядь, постоянно ловит какую-то хуйню, какую-то живность. Вот у меня есть такой. Он вот всегда, где бы ты ни находился, если это на природе, он тебе, блядь, принесет какую-нибудь там стрекозу, ящерицу, блядь, не знаю, пчелу, еще что, хер пойми. Все время он их, блядь, как-то ловит и постоянно ловит, и он вообще такой скилловый в этом деле. Вот, ну, я уверен, что у всех есть такой, там, не знаю, друг, знакомый, просто знают этого чела. Вот, если нет, то, скорее всего, вы этот чел. как только увидела меня. В нижней части спины у нее Я бы хотел ящерицу потрогать. И вообще, ящерицы, они прикольные, они классные. виднелась Ну, ничего какая-то такая. старая рана. Она все еще не двигалась, так как считала, что я ее не вижу. Тогда я решил дотронуться к ней. Признаюсь, что мне было страшно, я не хотел, чтобы она меня Сыкотно. укусила. Так она тебя никак не укусит. Ну, там укус-то будет миллиписечный. Но все равно не хочется. Съебется сейчас. Не. Два Дальше раза на потрогал. тропинке я нашел вот такого Это какашка или нет? который поедал своего сородича. Да, они иногда занимаются каннибализмом Алло, для того, сука. чтобы выжить. Бля, я думал, это кизяк лежит. Но благодаря этому мы сможем в деталях увидеть пищеприемник слизня, в котором, вероятно, присутствуют какие-то зубы, раз он может так легко кусать чужую плоть. Гадость. Дальше я решил перевернуть не камень, а старый Угу. гриб. И вы, конечно, сейчас скажете, что я все подстроил, но под ним лежал пакет Не. Вы и ложечку положили, а зажигалка присутствует? с черным хлебом, какая-то консерва и ложка. Давайте откроем. О, да это же моя любимая консерва с нутом, тунцом и овощами. Кто бы мог Вот это подумать? совпадение. Да, ну, кстати, выглядит вкусненько. Не, я быстро Не подключился и пошел дальше. Ладно. Спустя полдня пути я дошел к реке, которая уходила глубоко в лес. По реке Так. в мою сторону плыла утка. Что-то, по-моему, она не очень контролируемо плывет. Увидев Какая меня, она красивая. почему-то начала плыть обратно. О, не. В воде я случайно увидел вот такую красивую мидию. Открыв ее, я не обнаружил самой мидии. Это что, блядь, речная мидия? Такие есть вообще? Может, но и я есть. обнаружил какое-то другое существо. Похоже Такое на- реально есть? Ну, какое-то раз видишь, маленькое что он ее сам туда крокодила. принес. Да, пиздец, я Давайте не знал. попробуем достать его отсюда и рассмотреть поближе. Немного помоем в водичке, чтобы он был чистый. Ой, по-моему, это червяк из матрицы, блядь, который в По-любому. член залезает. И кажется, Не-не-не-не, это червяк из людей в черном, только маленький, который кофе любил. это какая-то креветка или личинка рака. Выглядела она немного пугающе, но вела себя О, нет. достаточно дружелюбно. Я решил поставить Тоха, миру пизда. ее обратно в домик и вернуть в реку. Ладно. Рядом с рекой был огромный муравейник с большими лесными Ну вот такого я точно не видел уже хуй знает сколько, чуваки. Раньше они были, ну где не ты такие их большие, ищешь? конечно, но раньше они были постоянно, а и теперь... Слушай, я не эксперт, Тоха, ну ты, по-моему, живешь где-то в Москве. Откуда там в Москве будет? Ну ты съезди куда-нибудь там километров за 400 от города и найдешь столько этой херни. Нихуя их нет, вообще, блядь. Я их столько в детстве видел, этих муравейников, и они реально были как будто бы повсюду. Ну Теперь или нихуя съезди их туда, не где ты вижу рос. В Москве.
муравьями, которых там было тысячи. У нас ссать на муравейник это дело, блядь, кстати. Да, это Они нормально. сразу же набросились на По-пацански. мою обувь и начали ее кусать. Но тут я подумал, а что будет, если положить сверху человеческую Это так называемая база, блядь. руку? Неужели Зачем? Ну, чтобы им жизнь медом не казалась, нахуй. Просто, Чё они сидят, чтоб не расслаблялись, ёпта. бля, отдыхают в своем муравейнике, бля, нихуя не делают, блядь, им домашку делать не надо, сидят просто чилибонятся, нахуй. Берешь просто им, нахуй, эту, достаешь, блядь, ракету, нахуй, начинаешь, блядь, чтобы нахуй это Наворачиваешь. сам. Ребят, ну это Это никак база, им не да. вредит, потому что дождик же тоже идет на них, Конечно, и они конечно. нормально. Вот, и струя А тут золотой дождик. Санья тоже не вредит. Ну ладно, на самом деле я, по-моему, на муравейник ссал максимум один раз в жизни. И то случайно, потому что... Нихуя, я точно ссал. Я не очень это помню, но я уверен, что я ссал на муравейник. Был, и я просто там писал. Типа, если у тебя есть выбор, вот ты ссышь на природе, да? Если у тебя, вот ты просто можешь поссать в никуда, и рядом есть муравейник, на который ты можешь поссать. Блять, но если ты выберешь поссать в никуда, то, ну, походу, с тобой что-то не так, мне кажется. Типа, между выбрать поссать в никуда и поссать в муравейник, всегда любой нормальный чувак выберет поссать в муравейник. Почему? Ну, блять, ну так это работает. Ну вот, ну надо. Это обязательно. И увидел муравейник, и я не мог отказать себе в удовольствии. Он загорелся! Да! Я стоял в кустике, отошел, писал, и муравейник там был рядом. И он начал дымиться. Я Молния увидел у него. там муравейные пожарные машины, подъезжали с мигалками. Я решил помочь и Правильно. спасти жизни. Поняли, о чем я? А вот срать в муравейник не надо, потому что муравьи могут в жопу залезть. Я спасал. муравьи будут тоже атаковать ее, а если да, то насколько больно будет? Мне ничего не оставалось, как попробовать провести этот эксперимент на себе. С первых же секунд я Поехавший. начинаю чувствовать десятки укусов на своей ладони, Ой. которые я прикасаюсь к муравейнику. Ой, это муравьи-солдаты, смотри. После чего другие муравьи взбираются сверху на руку, но я все еще терплю. Через Он 20 и терпила. жопой кусает, и передом, или у него... Подожди, что он делал? муравьи взбираются сверху на руку. Вот это он что делает? Он решил тоже, ну, поссать, что ли, на него? Или Наверное. Что он делает, блядь? Что он делает, я не пойму. Но я Тужится. все еще терплю. Через Писают? Вот так. 1-1, сучка. Не, ну а чё? 20 секунд вся рука покрывается муравьями, и примерно половина из них пытается кусать меня. А чё он будет делать? Как он их струсит? Нихуя себе, блядь! И Чё такое? примерно половина из них пытается кусать меня. Остальные Ух, блядь. просто исследуют ее и смотрят на часы. У нас это Никогда замесились, не видел? видели часов. Замесились Только двое. посмотрите, Ура. как этот муравей старается меня как можно сильнее укусить. Он уже проделал дорожку под собой из моей Ебать, так-то сильные челюсти у них. исцарапанной кожи. Если оценивать степень боли от 1 до 10 баллов, то в целом я бы поставил 4 балла. Но А вот 10 этот это муравей что? кусал больнее Камень в почках. всего, где-то на 5-6 баллов. Мгм. Чтобы убрать их с руки, достаточно ею хорошенько встряхнуть. Вот и это ты муравьи красавчик. разлетаются в разные стороны. Муравьи такие. Такой чисто. Тебе пришли домой, что-то поставили. Чувак какой-то, ты там что-то ходишь, что-то исследуешь, что-то кто-то на тебя этот кусает. И потом такой чисто опа, раз, и фу, полетел, блядь. Пиздец, ты прикольно выдумал, нахуй. Молодец. Помните, мы как-то с вами недавно обсуждали, что будет, если инопланетяне найдут нашу планету? Да, ну, да, короче, вот нихуя хорошего. как примерно так и будет, кстати. будто бы. Я поэтому и говорил вам, блядь, это дело такое, блядь. Под вечер мне удалось обнаружить вот такие Клип сделайте, пожалуйста, этой хуйни. образования на стволе Что это, блядь? упавшего дерева. Главное, чтобы... Ладно, все, заткнись. Сперва я подумал, О. что это грибы, но немного какие-то надавил на них, прыщи оболочка дерева. лопалась и изнутри выбрызгивало жидкое содержание А кто это? Что Симон это? какой-то. оранжевого цвета. А попробуй на вкус. Выглядит Ага. достаточно аппетитно, но скорее Да, да. всего это несъедобно. Охуенчик. Дальше я захотел перевернуть очередной камень, и хорошо, что я не успел этого сделать, так как возле него меня ждала самая настоящая кобра. Анаконда! Ладно, может, это не кобра, но выглядела она не очень дружелюбно, и, наверное, Алло. в ее зубах содержится опасный яд. Да не, Такого- навряд ли. Такого питона не задушишь. Это приключение, и, к счастью, мне осталось
перевернуть всего один последний камень под номером 100. Это Ну, деревяха. змейки мне, кстати, очень нравятся. Змейку я бы пощупал, кстати. Змейки, души. они очень прикольные и классные. Маленький червячок. Надеюсь, вам понравилось. Это ужик, а ужик это не змейка, да? Это другое, да, какое-то? Ага. Змейка? А, ну ладно. Вы поставите лайк за то, что я рисковал жизнью, трогая всяких странных лесных существ. Нормально, не хуёво. Вот прикиньте, у чела Здорово, работа. Тох. Прикольный видосик. Нормальный. Мне понравился.